Поехали. Говорите. А? Говорите. Что говорить? Ну там отдыхайте, приезжайте к нам. Да. Любви и счастья вам, молодые люди. Здоровья, благополучия, любви. Самое личное — любви и семейного счастья. Спасибо большое. Счастливо. Пожалуйста. От всей души. Спасибо огромное. Не забудем. Похоже, ты уже определилась и определила место кастрации. Как быстро режь сразу. Я потерял разум от боли. День победы, все кричали ура. Ты улыбалась, ты убивалась от опасности, стебалась. Мужики глаза таращили, кто-то шел на таран. Но твоя любовь как хук справ, как скажешь. Я солдат, а твое сердце казарма. День победы, но мне, к сожалению, не показали врага. Когда ты ко мне прикасалась, я терял разум. Лежачих не бьют по правилам, но ты всегда лежала. Я видел тебя настоящую только раз и на всю жизнь. Потерял разум, все остальное было просто декорацией. Каменный гость в истерике бегает по нашей коммуналке, ищет каску, его все так задолбало. Я умудрялся быть слабым, твоя любовь как хук справа. Я тебя обезболил, напрасно, блин, какой кадр. Пространство и под твои походы глазами небеса писали поэмы. Когда ты выходила из ванны без сари, я сгорал от страсти, пытаясь запомнить каждое твое касание. Сквозь гематому комнат я хочу быть с тобой вместе, как раньше. Твое коварство, ты выходишь из Феррари, каблуками отбивая ритм рая. Я стою и умираю, потому что теперь моя хата с краю. И Анна хата разрывалась от отчаяния. Я теряюсь в толпе случайных, тех, кто радостно машет руками. Любой праздник, и ты заливаешь воду в кав, как в сказке, выстукивая ритм каблука. Твой трафик, что твой рефери сказал, ну ваш бой нафиг. Ты проиграл, и критики всполошились, рикки-тикки Тави не выдержал. Задушил кобру руками, ты снова прилипла к мониторам, к экранам. Рисуешь график и сказала мне быть радостным, нажать кнопку. И так же просто, как кастрация, стараюсь. Но кто теперь твой кумир там? Лени Кравец, гей-парад, как в рекламе тибетский монах, что зашился в шатеры и строил мир радуг. Ты раскусил меня, словно крекер, мы ругались, но я крепко влип, и я рядом. Ты говоришь мне быть радостным, еще капля яда, блин, какой кадр. Герострат поджег храм Артемиды, еще долго любовался, как он пылает в пространстве, красавец. Ты сказала не снимать тебя, блин, ну смотри, какой кадр. Я не знаю как ты, но для меня быть правым значит быть слабым. Ставь на репит и сразу бит определит место кастрации. Тут все по правилам, я поправился. Ты свалила в Рейкьявик, мы поменялись местами. Приторно лукавя, перебирая причины, теперь все цивильно, пьешь сна. И счастье горстями сквозь призму видно, как ты красишь волосы гидроперитом на домашнем хоум-видео. Все ушли в ретриты, как приторно. Руки в крови трепет, в душе пальцы играют в PlayStation. День победы проходит успешно. Я подошел к Хрейстагу на танк, я одним выстрелом снес мост между нами, как переправу. И мой мозг распался на части, сердце дало друг другу просраться. Но какой ценой декорации распались. Вот и делим весь этот праздник. Я прооперировал себя и сделал кастрацию береста в моих пальцах. Но это не кольцо обручальное, что ты сняла и положила на комод. Меня заковали эти кучи ковали. Я хотел украсть тебя, но кастрация. Прости, твоя любовь пестра, как сразу. Эти игры глазами, музыка на репите. Блин, какой кадр. Блин, какой кадр. Я сгораю от любви, но блин, какой кадр, мы расстались. Блин, какой кадр.